лечить симптом или болезнь. Конечно, для нас, для педиатров, очень важно те проблемы, которые возникают после респираторной вирусной инфекции, во время респираторной вирусной инфекции и вообще проблемы диагностики кашля, потому что он многолик, для нас очень важна. Amore tusis non celetur. Это не с Европейского респираторного конгресса, это комбинированный слайд, и я бы хотел вам сказать, что перевести это можно только так. Кашель, как и любовь, спрятать невозможно. В чем проблема? Актуальность проблемы. Это первая по частоте причина обращения к врачу. 10% европейского, 10% американского населения. Ежегодно это 30 миллионов визитов у американцев и тратится около $1 миллиарда только на противокашлевые препараты. Таких данных по России нет, но я так думаю, что их будет не меньше, а даже может быть и больше. Это защитный механизм. Мы не всегда думаем, что кашель – это болезнь. Участвует 15% от избавления кашля. И мы, каждый из нас, вот я сейчас пока не слышал в зале кашль в зале, но в принципе каждый из нас кашляет где-то 15-20 раз в день. И это только для того, чтобы избавиться от слизи. При бронхите это где-то 45% мы избавляемся от слизи. И если мы посмотрим на патологическое значение, конечно, это очень серьезные проблемы. Многие, я думаю, что испытали вот этот болевой синдром прямых мышц живота, когда долгий, сильный кашель. Это может быть пневмоторакс. Я много видал таких больных в отделении реанимации, где я работал, с бронхиальной астмой, где спонтанный пневмоторакс возникал на высоте приступа. Это может быть непроизвольное мочеиспускание, дефекация. И также я хотел бы показать отдельные слайды, которые достаточно редки, но они достаточно показательны о проблеме, которая связана с кашлем. Вот разрыв глотки вот на компьютерной томографии, это от кашля. Вот здесь на рентгенограмме вы видите тоже разрыв глотки. Это все кашель. Перелом 9-го ребра от кашля. То есть это проблема кашля, она намного серьезнее, чем иногда нам это кажется. Если мы посмотрим на локализацию кашлевых рефлексов, рецепторов, то их достаточно много, их более 200. И их можно найти и в желудке, и в диафрагме, и в перикарде, и в трахее, и в бифуркации. Это не обязательно глотка, нижние дыхательные пути. Их достаточно много, и насчитывается около 200. И глядя на кашлевой рефлекс, на регуляцию, обычно это афферентная часть кашлевого рефлекса, это дуги. Центральная часть кашлевого рефлекса, это кора головного мозга с кашлевым центром в продолговатом мозге. И эфферентная часть дуги кашлевого рефлекса, вот блуждающий нерв, это эфферентные моторные нейроны, которые запускают вот это кашлевой рефлекс, вот эти экспираторные мышцы, которые работают. Единый воспалительный рефлекторный механизм. Достаточно была интересная статья, и вот этот слайд с этой статьи мы взяли, где он един, какой бы кашель ни был, тогда, когда имеется воспаление. То есть продрома, на высоте разгара воспалительные и рефлекторные механизмы соединяются. Потом идет реконвалесценция, возможная реконвалесценция, где расходятся рефлекторные и воспалительные механизмы, и персистирующая гиперчувствительность рецепторов, тогда, когда возникает вот этот рефлекторный механизм, когда может быть выздоровление или последствия, длительные последствия. И мы эти последствия видим после оппортунистической инфекции, которую перенес ребенок, и он кашляет и кашляет. Там тогда нам нужны именно препараты центрального действия. Основные причины кашля, они известны. Это заболевание органов дыхания, от респираторных инфекций до коклюша. Я не буду все это перечислять. Здесь могут быть внелегочные причины кашля. Вот здесь мы должны быть очень осторожны, потому что, допустим, заболевание желудочно-кишечного тракта, я об этом буду говорить далее, иногда пропускается. Или диффузные болезни соединительных тканей, могут быть ятрогенные причины. То есть причин достаточно много.
Вот 5 главных причин. Big Five, как говорят американцы, Big Five. Вот 9 из 10 случаев хронического кашля. Здесь имеется различие между взрослыми и детьми. Если у взрослых синдром постназального затекания, которому мы иногда не придаем значения, на первом месте, то у детей синдром постназального затекания на втором месте, это где-то 23%, и он всегда следует за астмой. По классификации. Уже Андрей Леонидович говорил, что вот этот подострый, хронический, вот 3 недели, вот это как раз точка, вот эта реперная точка, от которой мы отсчитываем, что делать дальше. Вот именно проблема, что делать дальше. Обычно мы 2-3 недели, мы как бы спокойно откашляется, и все будет хорошо. А что дальше? Вот по длительности острый до 3 недель, подострый от 3 до 8, и хронический свыше 8 недель. По присутствии бронхиального секрета, к чему мы привыкли, это продуктивный или непродуктивный кашель. Классификация и причины. Я не буду останавливаться. Острый, продуктивный, непродуктивный, подострый, продуктивный, непродуктивный. Здесь достаточно множественные причины, про которые мы говорили. Все то же самое и с хроническим кашлем. Вот по характеристикам мы, конечно, достаточно плохо осведомлены. Потому что для каждой характеристики, для каждого кашля имеются свои особенности. Допустим, ночной кашель может возникать при желудочно-пищеводном рефлексе у грудных детей, при бронхиальной астме, при синусите, аденоидите. При физической нагрузке, здесь мы в основном смотрим, имеется ли гиперреактивность. Из-за этой гиперреактивности может быть бронхиальная астма. Затяжной, вот этот частый кашель, это постинфекционная гиперчувствительность кашлевых рецепторов и гиперсекреция слизи у грудных детей. Это снижение кашлевого рефлекса с порезами дыхательной мускулатуры. Это психоденные, это кашель с синкопами, это сухой, влажный. В основном у нас 2 вида кашля, про которые мы говорим. Сухой или влажный, продуктивный или непродуктивный. Но на самом деле он может быть и малопродуктивный у ребенка со слабым кашлевым рефлексом. Он может быть коклюшный, он может быть коклюшеподобный, навязчивый, но без реприз. Это может быть спастический, битональный. Это может быть при глубоком вдохе, при раздражении плевры, болезненной при плеврите. Это может быть при приеме пищи. То есть достаточно много возможности быть кашлю разным. И вот от этих возможностей, от этих симптомов, вот от этой клинической картины зависит от того, правильно мы иногда поставим диагноз или нет. По звучанию, извините за английский слайд, но мы видим, что кашель может быть, он или на фоне инспираторного, допустим, стридера, это может быть экспираторный стридер, и звучание совершенно может быть разное. Нужна необходимая подробная характеристика. Вот что мы вкладываем в эту подробную характеристику? Частоту, интенсивность, тембр, периодичность и продуктивность мокроты. Часто ли мы это делаем? К сожалению, нет. К сожалению, мы только определяем сухой, влажный, все. Но если мы бы определяли вот периодичность, интенсивность, тембр, продуктивность, к сожалению, мы перестали этим заниматься. Вот когда-то нас учили на кафедре пропедевтики, взрослой, детской, и вот именно вот этими подробными характеристиками смотреть и слушать кашель. Сейчас мы от этого отвыкли. Сейчас даже в скором времени мы перейдем на электронные фонендоскопы. Слушать уже практически никого не будем обычными фонендоскопами. Перейдем, для нас даже важнее сейчас рентгеноскопия, рентгенография или компьютерная томография для того, чтобы поставить диагноз. Но на самом деле вот эти специфические звуковые особенности кашля при некоторых заболеваниях, допустим, ларингит или пороки развития бронхолегочной системы, бронхиальная астма, они имеют абсолютно разное звучание. И, конечно, диагностический поиск вот по частоте дыхания или тип одышки, экспираторной или инспираторной, в зависимости от того, если инспираторная, здесь, конечно, стенозирующий ларинготрахеид, если экспираторный, бронхит, бронхиолит. И здесь мы слушаем, и какие хрипы, влажные или крепитации, сухие, то есть имеется ли преобладание обструктивного синдрома. Это все характеристики, это все сопутствующие характеристики кашлю. План обследования. Вот здесь очень важен. Здесь это важно для того, чтобы поставить правильный диагноз. Физикальное обследование. Мы обследуем. Клинический анализ крови при кашле длительном делаем.
Лор-осмотр обязательный, он необходим. При необходимости рентгенологическое исследование легких придаточных пазух. Но вот что касается дополнительного обследования, оно возникает не всегда. Не всегда мы к нему прибегаем. Спирография с пробой с бронхолитическим препаратом. Это больные, у которых имеется обструкция. Это больные, у которых они старше 6 лет. Обязательно. Аллергологическое обследование. Здесь тоже уже говорилось, что аллергологическое обследование обязательно, потому что около 40-50% детей, у которых длительно кашель, здесь может быть аллергологический анамнез. Исключение паразитарной инвазии. При подозрении на коклюш серологическое исследование. При подозрении на инородное тело фиброскопии, компьютерной томографии и на гастроэзофагальный рефлюкс ЭГДС мы должны делать. Причины кашля. С чего мы начинаем? Вот я хотел бы начать с верхних дыхательных путей. Я понимаю, что у нас здесь педиатрическая аудитория, но все дело в том, что начинается кашель и возможен кашель у новорожденных детей при ларингомаляции. Вот во время вдоха происходит прелоббирование череповидных хрящей и соседних структур. Это могут быть кисты, вот как на левом снимке. Это могут быть папилломы, это могут быть гемангиомы, субглоточные гемангиомы. Это все причины кашля. И вроде бы это отоларингологический диагноз. Но мы первые врачи первого контакта, педиатры, должны заподозрить, если ребенок кашляет, если в легких у него ничего нет, значит здесь может быть какая-то в первую очередь проблема, связанная с носоглоткой. Ларингоцелия вот так выглядит. Воспалительные заболевания гортани, они тоже приводят к кашлю. Первое заболевание – острый фарингит. Любая респираторная вирусная инфекция, она сочетается с острым фарингитом. Вот здесь вы видите картины острого фарингита. Здесь отсутствуют характерные для ангины признаки воспаления небных миндалин, но при этом возникает кашель. То же самое острый катаральный ларингит, когда может быть способствующих факторов, допустим, чрезмерные голосовые нагрузки, вирусные или бактериальные инфекции, вот этот ларингеальный кашель, он бывает у больных достаточно часто. Он сухой и непродуктивный. Аллергический отек гортани – это лающий кашель с инспираторной одышки при стридере. Он более звонкий, он более характерный. И не обязательно здесь быть отеку квинки. Монохордит – это воспаление, когда воспаление одной голосовой связки. Хронический катаральный ларингит, вот, допустим, как у меня, часто выступающему лектору, хронический катаральный ларингит, и периодически вечером бывает кашель. Это хронические гиперпластические ларингиты. И я хотел бы здесь показать отек реньки гаечки, вот здесь на нижних снимках начальная и хроническая стадия. Это уже снимки 12- и 14-летних подростков, которые выкуривают по 1-2 пачки сигарет в день. И вот такая клиническая картина у них развивается. Вот, кстати, хотел вам показать также узелки певцов, тоже при которых развивается кашель. Кашель и синдром постназального затекания. Вот эти все дети, которые утром кашляющие дети, именно как раз вот эти связаны с синдромом постназального затекания. И я бы хотел бы сказать, что иногда даже не нужна рентгенография или компьютерная томография. Здесь мы можем получить, знаете, как на терапии экс-ювантибус, ответ на специфическую терапию. Это комбинация антигистаминных средств первого поколения с деконгестантами. Отвечает, значит, здесь 100% у нас синдром постназального затекания, и вот этот утренний кашель именно связан с этим. Ушной кашель. Мы не всегда придаем значение, что вот этот сухой рефлекторный кашель может развиваться при воспалительных заболеваниях наружного слухового прохода, среднего уха и даже при наличии серной пробки. Мы сейчас говорим, ни в коем случае не использовать вот эти палочки, ватные палочки, потому что мы утрамбируем вот эти пробки. Достаточно только промываний, постоянных промываний, потому что здесь может развиваться сухой рефлекторный кашель. Мы ищем в носоглотке, мы ищем в легких, а на самом деле проблема у нас имеется в ушах. Кашель при пороках развития трахеи и бронхов. Это постоянный, влажный, с выделением большого количества мокроты. Это синдром Мунье-Куна, трахеобронхомаляция. Это может быть синдром Вильямса-Кэмпбелла. То есть это тоже дает кашель.
Острый стенозирующий ларинготрахеит. Проблема по тяжести, я считаю, что это номер один. Это самое тяжелое заболевание. И будучи не кабинетным профессором, а человеком, который проработал около 20 лет в реанимации Морозской больницы, я вам могу сказать, что тогда, когда поступает больной со стенозом гортани, это достаточно тяжелое дежурство, это тяжелое состояние, потому что это многофакторность этого состояния. Все дело в том, что вам больной может поступить со стенозом гортани, допустим, 1-2, где стеноз гортани будет 5-6 миллиметров, и в приемном отделении медсестра начнет отсасывать, вот эта аспирация более 20 секунд, на этом фоне может произойти ларингоспазм, и все, и то, что у больного было 5-6 миллиметров, это все, это не имеет значения. Он, минуя соматическое или инфекционное отделение, поступает куда? В отделение реанимации. Все то же самое. Сделали седацию. И вот эта седативная терапия создает все условия для того, чтобы кусочек какой-то слизи или мокроты обтурировал дыхательные пути. А мы знаем, что отек гортани даже на 1 миллиметр у маленького ребенка может создавать обструкцию до 50%. Поэтому вот этот кашель нам важен при крупе. Для чего? А для того, чтобы его дифференцировать с эпиглотитом. Потому что эпиглотит – это проблема вроде бы тяжелая, но, как бы говорят, редко, 10 на 100 тысяч. Но на самом деле вот эпиглотит – это тяжелое состояние. И очень часто мы не дифференцируем это состояние от крупа. И считается, вот это снимки я хотел бы вам показать, вот симптом большого пальца, а вот это внизу нормальный эпиглотит. Дело в том, что не диагностируется и лечат эпиглотит как круп в течение многих часов. Я был экспертом достаточно в различных комиссиях, являюсь главным экспертом Центра судебно-медицинской экспертизы Министерства обороны. И проблема в этом есть. Не все врачи это вовремя диагностируют. Поэтому кашель является вот той реперной точкой. Он отличается, допустим, при эпиглотите он редко, а при крупе он специфический. Вот это очень важно знать для того, чтобы поставить дифференциальный диагноз. Бактериальный трахеит. Редко мы ставим этот диагноз, но здесь тоже кашель имеет специфическую природу. Здесь помимо вирусного ларинготрахеита, здесь мы должны понимать, что здесь будет и лейкоцитоз, и он может развиваться как последствие крупа с тяжелым течением. Кашель и аспирация инородных тел – это другая проблема, это другая причина. Но я хотел бы сказать, что здесь кашель нам очень важен. И мы должны поставить этот диагноз, когда вдруг внезапно ребенок закашлялся, без всякой температуры, без всякой респираторной инфекции. И почему мы должны эту проблему ставить как номер один? Потому что может быть острое состояние, и кашель здесь может быть абсолютно неэффективный. Он не может откашлять то, что инородное тело, которое у него находится. Но может быть и хроническое состояние, которое дает в клинической картине хронический кашель. И вот это безрезультатное лечение респираторных заболеваний должно заставить нас думать о том, что здесь может быть кашель на фоне инородного тела. И здесь проблема состоит в том, что иногда мы, врачи, когда мы смотрим ребенка, и мы сначала слушаем анамнез родителей, они говорят, закашлялся. Потом через какое-то время кашель перестал. С чем это может быть связано? Это может быть связано с истощением защитных рефлексов, успокоение. Но может быть успокоение не только у больного. Здесь может быть успокоение и у врачей. Потому что достаточно приятно. Пришел больной, сначала кашлял, а потом все нормально. И мы довольны. Довольны родители, довольны мы, что все вроде бы разрешилось. Но на самом деле здесь может быть и смещение инородного тела, и здесь мы должны обращать внимание на то, что кашель, может быть, разрешился, но здесь может быть чередование одышки с периодом покоя. И кашель может здесь возникать, когда фиксированное в области бифуркации, вот здесь вы видите ателектаз, но это достаточно хорошо для диагностики, для нас. Но здесь может быть и баллотирующий, и может быть здесь клапанный стеноз, когда мы это можем и не увидеть.
И когда вот инородные тела бронхов, кашель здесь возникает, и клинически достаточно все просто. Но проблема состоит в том, что когда имеется кашель, а инородное тело не рентгеноконтрастно, вот в этом-то проблема. Вот в этом проблема диагностики, вот в этом проблема, через сколько мы эту диагностику, мы поймаем этот кашель. Вот в этом-то проблема и остается, и сохраняется. Что еще приводит к кашлю? Обструктивный синдром, который может быть при бронхиальной астме, он может быть при обструктивном бронхите, бронхиолите, инородное тело, мы говорили, бронхолегочной дисплазии. И известно, что хотя бы один раз в жизни у ребенка с респираторной инфекцией, у 50% детей бывает обструкции. И у 25% могут быть рецидивирующие эпизоды обструкции у детей с респираторной инфекцией. Какой же патофизиологическая основа синдрома бронхиальной обструкции? Это отек и гиперплазия, это бронхоспазм, это гиперпродукция вязкого секрета, нарушение мукоцилиарного клиренса. Все это приводит к бронхообструктивному синдрому. И опять же кашель является основным симптомом. И здесь, конечно, нужны диагностические критерии, на какой неделе он становится сухим или влажным. Кашель как проявление гиперактивности бронхов может длиться несколько недель после вирусных и микоплазменных инфекций. Это очень важно понимать, вот эту длительность, если после 3 недель мы должны задумываться, какая тактика ведения данного больного. Как проявление бронхиальной астмы, мы уже это говорили, здесь нужны сопутствующие аллергические заболевания, здесь нужны титры высокие иммуноглобулина Е, здесь должны быть положительные кожные пробы, здесь должна быть соответствующие спирометрические данные, показательные функции внешнего дыхания. Коклюш – проблема. Мировая проблема. Мы привыкли, что у нас уже практически не болеют дети коклюшем, они привиты, а если болеют, все просто. Но все дело в том, что проблема может быть намного тяжелее. И достаточно большая статистика смертельных случаев и осложнений, когда на фоне реприз, а реприз может быть до 50, на фоне гипоксии развивается субарахноидальные кровоизлияния, внутрижелудочковые кровоизлияния, эпидуральные, могут быть сегментарные ателектазы. И вот здесь очень тяжелые могут развиваться осложнения. Аспирационный синдром и кашель достаточно часто. Вот это именно с врожденной патологией. Где-то у 15-20% детей может быть аспирационный синдром. И здесь, конечно, эта проблема есть. И, конечно, тут тоже как симптом может быть кашлевой рефлекс. Гастроэзофагальная рефлюксная болезнь. Вот это болезнь подросткового возраста, вот это кашляющие подростки, когда мы узнаем из анамнеза, вроде никакой респираторной инфекции нет, малая интенсивность, но мы слышим и какую-то диафонию, фарингит, может быть какой-то атрофический фарингит, малая интенсивность, изжога узнаем из анамнеза, боль за грудиной в ипогастрии. Делаем эндоскопию и увидим признак эзофагитов и эффект антисекреторной терапии. И здесь, конечно, кашель связан с гастроэзофагальной рефлюксной болезнью. Вот это эндоскопические признаки я хотел бы вам показать. И они тоже вызывают кашель. Паразитарные заболевания, как причина кашля. Достаточно много и большой процент аскаридоза, пневмококоза, парагонимоза. И мы достаточно много видим детей, которые практически 90% в этих песочницах. Но никто не отдает себе отсчета, что здесь может быть токсокороз. Вы знаете, какой процент токсокар в песочницах Роспотребнадзор дает по Москве? 90%. 90%. А потом кашляющие дети. Откуда? Другая проблема. Проблема 21 века. Это проблема 3 граций. Стресс, тревога и астения. Это психоденный кашель, это сухой кашель с металлическим оттенком, отмечается регулярность, высокая частота и на какие-то ситуации. Допустим, пришел ребенок в школу, увидал любимую учительницу и сразу стал кашлять. Конечно, может быть и наоборот. Учительница увидала любимого ученика и тоже стала кашлять. И все это психоденный кашель. И здесь, конечно, лечение совершенно другое.
Влажность. Вот снижается влажность и мукоцеллярный клиренс. Я хотел бы вам привести здесь данные. Вот 100% влажность и 90% влажность в 15 минут. Уже совершенно другой мукоцеллярный клиренс. И никто не скажет, какой процент влажности сейчас здесь у нас имеется в данной комнате. И я вам могу сказать, что вот эти все увлажнители, которые у нас есть, они не создают ту влажность, которая необходима хотя бы 60%. И это опять же бронхообструкция, и это кашель. И поэтому назначение при психоденном кашле, а такие больные встречаются, это терапия исключения. Мы назначаем противокашлевые препараты, отхаркивающие, муколитики, спазмолитики, а эффекта никакого нет. Неврологические заболевания, Гиена-Барре при респираторной инфекции, синдром Туретта – это все заболевания, которые связаны с кашлем. Кашель при гипотиреозе мы тоже не отдаем себе отчет. Это охриплость голоса, сухой, это связано с пастозностью, слизистой оболочки голосовых складок, гортани. Это может быть кашель при сахарном диабете, где нарушается микроциркуляция. Мы только смотрим о цифрах сахара, но на самом деле вот этот гипопластический ларингит может давать кашель. Что же делать? Какие основные вопросы при лечении кашля? Что это? Какие дыхательные функции нарушаются? Что делать? А какой оптимальный набор лечений и что будет? Функциональный контроль эффективности кашля. Вот было исследование про хронический кашель, европейское перспективное исследование. И был задан вопрос: вы нашли в аптеке лекарства, которые помогают от кашля? Около 80% пациентов сказали, что нет. Около 30% сказали не все. И около 10% сказали, что только да. То есть, в принципе, очень сложно подобрать не только пациенту, но и врачу лекарства от кашля. Поэтому существует проблема выбора терапии, потому что множество причин кашля, про которые мы с вами сказали, нужен дифференцированный подход. Сочетание разных факторов, учет лекарственного взаимодействия, вероятность побочных эффектов, осложнения, смена препарата, изменение кашля. И как нам, врачам, понять, какой кашель, когда родители не могут объяснить, какой кашель, они видят детей только в ночное время. Поэтому очень сложно на визите понять и определить, какое лечение назначить и как мы должны в дальнейшем вести этого больного. Средства от кашля, экскурс в историю. Достаточно было много. От сигар, которые применялись при астме, при бронхитах, инфлюенции, сигарет, поповского вина, где полстакана ребенку и стакан взрослого, видите, показания были кашель. Это может быть сироп с алкоголем, сироп от кашля, по половине ложки 3 раза в день, 1935 год. Это сироп от кашля с хлороформом, видите, прищепка на носу. Это все подходы от кашля. Все подходы от кашля, и даже, вы помните, есть такой известный метод, когда вставляли бамбуковую палочку в индейских племенах, вдували туда табачный дым, и это тоже было лечение, правда, респираторного дистресс-синдрома, не кашля, но такие подходы тоже есть. Какие же существующие в настоящее время? Это регуляция звеньев кашлевого рефлекса, противокашлевые центрального и периферического действия и регуляция мукоцеллярного клиренса. И, конечно, тут есть и за, и против. Если мы возьмем противокашлевые препараты, за быстрое действие на любой вид кашля, против подавляет кашлевой рефлекс, снижается оксигенация, замедляется освобождение бронхов от секрета. И поэтому мы не назначаем это маленьким детям. Мы назначаем тогда, когда у нас уже есть постинфекционный кашель, мы понимаем, что этот кашель центрального генеза, и нам как-то надо заблокировать вот этот центр и подавить кашель. Отхаркивающие, что за? Способствует выведению патологического агента из организма, вроде бы хорошо, но какая проблема? Усиливает рвотный рефлекс, увеличивает объем мокроты, вызывает слабительный эффект. Хотя мне могут возразить, слабительный эффект тоже хорошее лечение от кашля. Известно, да, известно, есть плакаты, я видал, американские, в штате Индиана, где вот лекарство от запора лечим кашель. Есть такое понятие. И муколитики, что за?
меняют реологию мокроты без увеличения ее количества, вроде бы хорошо. Но все дело в том, что против действует, когда есть мокрота, и в некоторых случаях при эффекте заболачивания они противопоказаны, поэтому лежачим больным мы не рекомендуем мукорегуляторные препараты, потому что мы можем видеть вот этот эффект заболачивания. Комбинированные препараты, вроде бы очень здорово, комбинация, они могут быть бронхолитин, стоптусин, гексапневмин, в них есть антигистаминные действия, которые не всем показаны, потому что антигистамины влияют как подсушивающие, отхаркивающие, тоже может быть эффект заболачивания. Деконгестанты, они не более 3-5 дней, а как быть, когда кашель длительно? Гексапневмин с жаропонижающим, нам не всегда нужны жаропонижающие. И самое важное, с противопоказаний, дети первых месяцев жизни, субоптимальные и низкие концентрации, которые приводят к снижению эффективности. И, конечно, могут быть другие инновации. Инновации, вот видите, сбылись мечты народные, просто таблетки от кашля. Какая нам разница, какие препараты? Центрального, периферического, мукорегуляторного. Работают. Татхимфарм препарат делает эти таблетки от кашля. И думаете, неэффективны? Эффективно, в 40%, как плацебо, они дают эффективность. И нормально, дешево и сердито, поэтому сбылись мечты народные, и все мы можем применять. Но проблема все равно остается. И проблему можно подходить с позиции патогенетической терапии, которая может помогать. И в данном случае я хотел бы проговорить про препарат рингалин, который воздействует благодаря действию активности на кашлевой центр, регулирует активность кашлевого рецептора, потому что положительно модулирует лиганд рецепторное взаимодействие с ним. Гистаминовые воздействие на гистаминовые рецепторы активирует воспаление, то есть уменьшает выраженность гистамин-зависимых реакций. И это очень важное действие, то есть и противовоспалительное, и центрального действия. И брадикинин уменьшает выраженность брадикинин-зависимых реакций, то есть отрицательно модулирует лиганд-рецепторное взаимодействие. Опубликованные результаты по клиническим исследованиям. Андрей Леонидович, Татьяна Александровна, уже все говорили о том, что большое количество клинических исследований. Только с позиции доказательных медицины, только с позиции Кохрейна мы можем говорить, эффективность или неэффективность. По количеству больных, по количеству участников. Это очень важно понимать, что препарат работает или не работает. Поэтому здесь я просто показываю, перечисляю исследования, исследования были с профилем безопасности. Исследования были двойные, проводимые и достаточно серьезные по сочетанию с действием, допустим, синекода, эриспала, стоптусина, достаточно разных препаратов. И что показали эти исследования? Противокашлевой эффект. Рингалин быстрее купирует кашель у пациентов с острой респираторной инфекцией. Уже значимое улучшение здесь мы видим по сравнению с плацебо на 4-й день. Эффективность рингалина сопоставима кадеин содержащим препаратом. Это очень важно. То есть по сочетанию с препаратом кадилак проводилось исследование, и доля пациентов с отсутствием кашля, вот видите на первом графике с окончанием курса исследования, вы видите эффективность и продолжительность кашля. Эффективность рингалина сопоставима с бутамиратом. Это тоже очень важное было исследование, где мы видим, что доля пациентов с улучшением кашля уже была через 3 дня. Оптимизирующий кашель, протусивный кашель, эффект, который нам важен, уменьшает необходимость назначения муколитика. Потому что очень часто мы добавляем к любой терапии дополнительную терапию. Она может быть антибиотикотерапия, может быть муколитическая терапия, но в данном случае муколитическая терапия нам нет ее назначения необходимости, то есть назначения амброксола, мукорегуляторного препарата, про который я говорил, при котором может происходить синдром заболачивания. Эффективно снижается тяжесть кашля. Вот видите, сопоставительные исследования, данные по дневному и ночному кашлю, они абсолютно сопоставимы с бутамиратом. И влияние терапии на течение острого бронхита было клиническое исследование, достаточно интересное. Вот видите, снижение суммарного кашлевого индекса и доля пациентов с аускультативными признаками острого бронхита. Вы видите, достаточно выраженный эффект на фоне применения рингалина, и тяжесть дневного кашля
кашля и ночного кашля, вы видите улучшение уже к 7-му дню. И очень важно нам понимать, потому что очень много препаратов, которые оказывают действие, патологическое действие на сердечно-сосудистую систему. И здесь показано, что динамика частоты сердечных сокращений и частоты дыхания на фоне приема рингалина не меняется, не нарушается соматический статус пациента. Вот вы видите увеличение доли пациентов без кашля. Это была всероссийская неинтервенционная ретроспективная наблюдательная программа изучения применения релиз-активного препарата рингалин в амбулаторном лечении кашля. И вы здесь видите, что тяжесть кашля уменьшалась уже к 8-му дню. Также рингалин способствует изменению характеристик кашля. И очень важное было исследование, и оно показало, что у 60% взрослых и 32% сухой кашель купируется, минуя продуктивную фазу, то есть 1/3 практически больных. И доля пациентов с нормализацией аускультативной картины была уже через 8 дней где-то в большом проценте, практически 100%. И что я хотел бы в завершении сказать, что рингалин полностью отвечает принципам доказательной медицины. То есть те клинические исследования, которые проводятся компанией, они достаточно эффективно показывают, что ожидания пациентов и ожидания врача сопоставимы. Спасибо за внимание.